Как рассчитать размер люстры, чтобы она идеально подходила под вашу комнату? Если вы хотите рассчитать подходящий диаметр, то нужно сложить длину и ширину своей комнаты в метрах и разделить полученное число на 0,14. Например, если ваша комната 3 на 5 метров, то мы складываем 3 плюс 5, получаем 8. Далее делим 8 на 0,14 и получаем 57. Значит, здесь подойдет люстра шириной 60 сантиметров. А для расчета высоты используем следующую формулу. Нужно взять расстояние от пола до потолка и разделить его на 6. Например, если наш потолок 3 метра, делим его на 6, получаем 50. Значит, подойдет люстра высотой 50 сантиметров. Больше информации про дизайнерский ремонт у меня на странице. Подписывайся.